Обновление требует не только вот эти ящики для старой бумажной архивной документации, а также нам очень нужны компьютеры, новые серверы, потому что современная регистратура – это онлайн-запись, это электронная запись, когда женщина может записаться не только явившись лично или по телефону, а и просто, допустим, зайдя на сайт нашего учреждения и выбрав врача, выбрав удобное для нее время. У нас настолько документации прибавилось, что некуда складывать. Поэтому мы обратились на бердянские жатки, чтобы нам помогли сделать еще шкафы. Вот мы такую красоту получили, поэтому мы очень рады. Спасибо большое бердянским жаткам за помощь. Мы немножко рассортируем и все будет у нас хорошо. Предприятие «Бердянские жатки» на сегодняшний день изыскивая силы и возможности, чтобы решать не только свои внутренние вопросы, но и помогать сегодня тем, кто сегодня нуждается в помощи и поддержке. Для нас самая большая награда – это видеть счастливые лица людей, которым мы действительно реально помогли сегодня. И в будущем, я думаю, мы никогда не будем отказывать в помощи и поддержке. Пусть обращаются, обязательно будем все выполнять.